выдачную и выдачную мову, весь документ об обо и оборот и бывает в державной украинской мовах. Ну, меня зовут Денис Базилевич, я представляю программу исправления парламента, которая как бы и является э таким сетевым э лидером в этой сфере по организации доступа в грамотности до законодательного процесса. Так называется этот цикл тренингов. Я занимаюсь программой исправления парламенту как раз взаимодействием с органами исполнительной власти. По сути, как бы тоже оказываем влияние, каким образом происходит формирование и реализация основных принципов государственного управления, как происходит влияние участников этих процессов, институтов гражданского общества, представителей экспертных объединений и тому подобное. Программа «Стояние парламента» была основана в 1994 году Ассоциацией бывших конгрессменов в Соединенных Штатов Америки, ну, на заре независимости было необходимо использовать разные каналы информации, технической помощи для того, чтобы помочь институализации нашего Верховной Рады, да? Верховной Рады, другим органов исполнительной власти и заинтересованных субъектов. Поэтому программа как бы обеспечивала свое присутствие в 1994 году и до 2008 году она не только не закончила как бы свою деятельность, но еще и расширилась. Расширилась также на органы исполнительной власти. Поэтому сейчас у нас в этой цепочке, получается, объединим все участники процесса. Да? Процесса нормотворческой политики, законотворческой политики. Какие три направления деятельности нашей программы? Как я уже сказал, это развитие институциональной да, способности аппарата Верховного Совета, секретариатов комитетов, народных депутатов, помощников для того, чтобы правильно, грамотно готовить проект нормативно-правовых актов. Второе, повышение квалификации кадров, соответственно, людей, которые обслуживают интересы наших депутатов и госслужащих. И третье направление это может... Много здесь молодежи. Это программа стажировки в Верховном Совете Украины и Центральный орган исполнительной власти. Кто слышал кто-то в, в, в этой программе или нет? Да. Слышали? Проходите. Берите сразу материалы? Я два слова скажу буквально об этой программе стажировки, потому что она очень интересна. И в прошлом году мы уже отметили 15-й выпуск, 15 юбилей уже, да это программы. Где-то в общей сложности прошло через эту программу стажировки больше тысячи молодых ребят со всех регионов Украины. Что она дает? Она дает возможность пройти 8-9 месяцев стажировки в комитетах Верховного Совета Украины, а также в Центральных органах исполнительной власти. В этом году, к примеру, у нас где-то около 80 людей стажируются в аппарате Верховного Совета, в секретариатах комитета, и 23 человека стажируются в 6 министерствах. То есть форма стажировки – это полный рабочий день, неполный рабочий день и волонтерство. Таким образом, у вас есть возможность, уже будучи в этом возрасте, как бы дотронуться до процесса принятия решений, как это происходит. И что самое интересное, что по окончании деятельности этой программы у нас где-то процентов 30 молодых ребят, девушек остаются в структурах исполнительной власти, законодательной власти, а много возвращается вот в регионы. Кстати, Яна один из ярких примеров в этом направлении. Поэтому доступ громадскости до законодательного процесса – это тренинг, цикл тренингов, который сейчас покрывает практически все области Украины. У нас есть тренера, которые представляют это направление. Оно очень важно. Важно почему? Вы это еще обсудите, на конкретных примерах увидите, как оно работает, как не работает. Большая часть, к сожалению, сейчас не работает. Вы видите, что сейчас происходит вокруг налогового кодекса, например, да? когда демонстрации, манифестации перекрываются площади и тому подобное. То есть говорят о Майдан 2, 3 и тому подобное. Но все мы знаем, что для того, чтобы выйти на площадь, уже открытое какое-то неповиновение, да, должна быть проведена серьезная, скрупулезная работа с самого начала. А для этого надо знать, как работает наша власть, как принимается решение, какие принципы заложены базовые в условиях принятия решения, какие регламентные процедуры, потому что влиять неосознанно или осознанно, но не профессионально, оно всегда есть неэффективно. Поэтому и задача как раз этих тренингов – и рассмотреть, как на самом деле происходит процесс принятия решения в уровнях власти. На каком этапе вам стоит вникать, на каком этапе стоит подключить дополнительные силы и как выстраивает эту компанию. Сейчас очень можно модно говорить лоббистская деятельность, да, адвокаси. Вот это, в принципе, и есть все, что касается абсолютно оптимальной, нормальной лоббистской кампании. Поэтому спасибо большое нашим э, тренерам сегодня, которые будут с вами работать. Я надеюсь, что у нас будет интерактивный диалог, потому что здесь нужен как раз диалог. Нужен ваш опыт, какой вы имеете, позитивный, негативный. Это как раз вы сейчас и обсудите все. Uh -huh. А потом мы постепенно, поэтапно перейдем к тому, что же стоит за всеми этими этапами. Все.